Луганские депутаты за автономию успешно проголосовали еще вчера и заявили о непризнании действующей власти. Сегодня прокуратура Луганской области обратилась в суд с иском о признании противоправными действия обласовета и отмену депутатских решений. Органи місцевого самоврядування до їх компетенції не належать визначення легітимності чи нелегітимності органів верхов... органів центральної влади. Вказане рішення прийнято з порушенням з э, Конституції України, а також закону України про місцеве самоврядування в Україні. Но глава облассавята Валерій Галенко настаєває позиція депутатів і жителів області в нашому рішенні записано вважати нелегітимними, сходять з того, що вони э, сформовані... Э, Пенсионный способ с нарушением действующего законодательства. Милиция же разыскивает хулиганов, которые надругались над государственными символами Украины и установили на админпомещениях флаги России. Наказание именно за надругательство над государственными символами предусмотрено статьей 338 Уголовного кодекса Украины, предусматривает наказание в виде штрафа а также огранич... ареста до 6 месяцев. На данный момент проводится досудебное расследование, подозреваемых пока нет. Сейчас на флагштоках нет ни одного флага ни Украины, ни соседнего государства.